Тот же самый Outlander вчерашний. У него вот эта вот бочина была вся разбита. Сделали ему хорошо, нормально. Снизу я вчера показывал видео. Сейчас вот будем устранять скрип в задней подвеске. Ну, соответственно, поменяем косточки или стойки стабилизатора по-другому. Без втулочки стабилизатора поменяем. И поменяем рычаг, который скрипит. Взяли вот ему. Взял фирмы Zekert. Сейчас мы его распакуем. Достанем, положим. Вот он, рычажок. Вот Санька уже стабилизатор снял. Вот он, стабилизатор. Видно косточки его. Вот так. Так что вот Outlander как у меня, но не как у меня. Тут 2-литровый мотор турбированный стоит. 241 лошадь, у меня 180. Но он на механике, у меня на автомате. Морда тоже шток. Капот отличается от моего. Тут воздушное охлаждение турбины. Вот такой. Тоже Мицури. Слышишь, а тут заглушки у него стоят. Что, омыватель фар должен стоять, по идее? Да, Жек? А? Смотри, заглушки стоят. Омыватель фар можно поставить. Это вроде не стоит. Вроде он и стоит, а что, он выезжает? Почему у меня такого нету? Надо будет посмотреть систему, может, и мне засунем. Пусть тоже фары моет. Да? Ага. Надо подумать над этим вопросом.